Палку для сбора воды мы опускаем вот здесь. Вот. Щелчок вниз. Наверх двигаем. Вверх поднять. Вверх до упора. Все. Она вверху. Опять вниз. Она внизу. Вот, сейчас мы будем внизу. Значит, розетка. Вот от нее шнурок. Как обычно, на всю ночь ставить зарядку. Больше никак, только на всю ночь. Так, вот бы я открыл. Да, это открыто. Видно, что она убирает? Просто в таком месте, для того, чтобы папа не запутал. Видишь, как вода, да? Видно, да, что убирает? Видно. Вот закрываем. И на этом получается все. Да.